Сегодня у нас 10 мая 2021 года. Вот. Погода вот такая у нас. Ну, где-то градус, наверное, 13-14 за воздух. Вот я на аллее стою. Вот. Снимем. Вот такая у нас зелень. Запахи такие прекрасные. Если никто не курит, всякое дерьмо, то запахи прекрасные. Вот. Ну, вот это я. Вот. Ветер, конечно, прохладный. Вот. То есть сегодня прохладно. Это ветер где-то 6-7 метров в секунду. Вот я вот так одел. Вот такая погода. На море не пойду, потому что, ну, прохладно. Да. Никому легко, как говорится. Всем крепкого здоровья желаю. Берегите себя. До связи, дорогие мои. Вот еще снимаю сейчас. Сейчас снимаю. Вот еще снимаю. Запахи, конечно, классные.